Мы вам э, передаем, mm -hmm. вот, мы тут написали, там даже вон у нас помогли с костылями, костыли, mm -hmm. получается дезинфикаторы для рук, бинты, капельницы, шприцы, э, ну, вот, э, 100-200, все, Спасибо. Продукты питания, спасибо, спасибо вам. Я спасибо. надеюсь, что э, это будет хоть какая-то помощь для наших бойцов. Спасибо, Они спасибо. Люди будут защищать нас. Спасибо. Хорошо, вы мне тут роспись поставите, хорошо? Да, все Добрый день! Сегодня 4 октября 2014 года. Мы активисты Всеукраинской общественной организации «Успешные люди». Сегодня мы приехали помогать Центральному военному клиническому госпиталю, который находится в городе Киеве. И передали сегодня заместителю начальника госпиталя следующее приспособление. Костыли, дезинфикатор для рук 20 штук, бинты 100 упаковок, Системы капельниц 100 упаковок, шприцы 200 штук, антисептические приспособления около 300 штук, противогрибковые приспособления около 20 штук, вата 10 упаковок, обезболивающие средства 40 упаковок, жгуты 15 упаковок, также передали продукты питания, это печенье 60 упаковок, консервы 50 штук, туалетную бумагу 150 упаковок. Сахар 40 килограмм, чай 90 упаковок и кофе 10 упаковок. Мы дальше будем продолжать собирать помощь пострадавшим в АТО. И дальше будем развивать нашу деятельность. Очень благодарим ребят, которые защищают нашу страну, которые защищают демократию нашей страны и мирных людей. Я уверен, что добро всегда побеждает зло. И уверен, что мы победим.